месяца кашляла. И когда я начала прогревать вот правое плечо и грудь, кашель ушел, боль в плече ушла. И тазобедренный сустав очень болит. Мне очень нравится из всего оборудования кровать. Это просто сказка. Он, во-первых, вытягивает. Боли я никакой не ощущала, потому что я раньше пользовалась. У меня есть дома какие-то приборы такие, которыми я пользовалась. Но ощущения замечательные. Вот, например, такой пример. Я по какой-то причине вот в феврале пропустила, там дней 20 не ходила. Ну, там были домашние какие-то причины. И у меня заболел опять тазобедренный сустав. Я пришла вчера, после перерыва. Вчера и сегодня боли у меня нет. Вот 2 сеанса после перерыва боль уходит. То есть прогревание, вытяжка и вот эти нефритовые камни, которые очень помогают. Я хочу сказать, что все в моем возрасте и лечились таблетками, и ездили в санатории. Но я считаю, что это настоящая помощь. Причем пользоваться нужно приборами постоянно. Вот сразу в нашем возрасте и в наше время не уходит ничего. Это не как таблетка от головной боли. Выпил ее, и голова перестала болеть.